Всем привет, с вами Артём Бёрман и канал Язык кино. В последнее время я понял, что на канале стало мало роликов по актерской игре, а я считаю, что это один из самых недооцененных компонентов режиссуры. И именно поэтому я решил записать это видео, которое будет полезно не только актерам, но и режиссерам. В ролике речь пойдет о разборе актерской игры в сцене первого сезона сериала «Озарк». В этом анализе я буду моделировать возможные актерские и режиссерские установки в сцене. То есть буду пытаться понять, какие возможные решения принимал режиссер и актеры. Перед началом разбора я бы хотел прояснить свое понимание актерской игры для тех, кто еще не смотрел мои ролики по этой теме ранее. Для этого я дам два ключевых тезиса актерской игры. Первый. Актерское мастерство состоит в поиске мыслей, вызывающих поведение. И второй тезис, выраженный в книге Джудит Уэстон «Режиссер и актеры». Актер играет ситуацию, затруднительное положение, проблему, задачу, а не эмоции. Слова, ситуация, физический аспект, нужды персонажа, плюс то, что он получает от другого актера, или вызовут эмоции, или нет. Теперь, вооружившись этими знаниями, давайте поговорим об актерской игре в этом эпизоде. Sometimes we don't think we're gonna like something, but then you try it, and then suddenly you realize that you're having fun. Think about your trampoline. Your father and I fought about getting that for years, and then all of a sudden, what happened? The next thing you knew, the two of us were doing backflips out there with you. Mom, I don't want to go to the dance, and I'm not gonna have fun. Look, if he's just gonna stand around, why make him go? Because it's a high school dance. Everybody stands around. You just don't want me there. I'm trying to help you, retard. Hey. He's a retard. We don't use that word. Stop know it. That. Both of you. You know, maybe you should go, because then you can wear your Minecraft t-shirt and take your spear. Oh, screw you. Stop it. Both of you. Put that back, please. Your brother is very handsome, no matter what he wears. Give me that. Honey, you've got to put yourself out there a little. Give me the clicker, please. What? I was watching that. No, you're not. Yes, I was. Give it to me and eat your dinner and leave your brother alone. Why do you always take his side? I mean, it's not like you ever say anything to I'm him. I'm not taking his side. You're picking on. Okay, okay, just stop. Can we reset this conversation? Yeah, let's do it. How was your day? How was yours? My day was very exciting. I went to Costco, and then I went and got groceries, and then I dropped off the recyclables, and then I took Jonah to the dentist, and then do not throw that out, because your father might want it later. You want it? No, thank you. No. Okay. That's very exciting. Didn't you get groceries on Monday? Mm-hmm. I need $10. What for? There's a fundraiser for Hannah Lawson. Is she all right? She has psoriasis. Oh, Jesus Christ. It's a disease, Dad. Like, cancer, okay? No, is it? It's itchy skin, honey. There's no cure. Right, let's save our money. I mean, if they're close to a cure for flaky skin, and your contribution's gonna put a crack team of dermatologists over the top, then I'm gonna pony up. And until then, I'd like to save my $10, okay? I am not calling you one. But why are you acting so dickish? I mean, it is only $10. Charlotte, you know what? One day you're gonna work for a living. Really? And you're not gonna like people with their hands in your Charlotte, get the $10 out of my purse. No, it's fine. It's, let her face fall off. It's $10. For God's sake. She asked me for $20 last week and $50 a weekend before that. She's 15 years old. She needs another value of money. You not agree? I agree. Your consumer reports came today. It's ironic. Thank you for dinner. I worked hard at it. Вообще, это потрясающая сцена, которая замечательно отображает отношения в семье Бёрдов. Прежде чем начать говорить о ней, я хотел бы выделить ключевой факт, который влияет на поведение Марти, главного героя сериала. За несколько часов до ужина он узнает, что его жена ему изменяет. Причем это он узнает посредством порно-видео, которое ему присылают прямо на почту в рабочий день. Как мы потом узнаем из сериала, Марти ни разу не изменял жене. И это еще один важный факт для восприятия сцены. Именно два этих момента запускают механизм поведения персонажа, и это то, что называют исходным событием или предысторией, то есть тем, что происходило до сцены, и что непосредственно на нее влияет.
Например, перед съемкой режиссер мог напомнить об этом актеру, или же сам артист должен был вспомнить и визуализировать это. Почему так важно напоминать то, что было в сериале ранее? Дело в том, что кино редко что снимается последовательно. Чаще всего съемочный план составлен из удобства логистики, и поэтому очень часто бывает, что даже смежные сцены снимаются в разные дни, а иногда и с большим промежутком. За это время можно просто забыть, что происходило в истории ранее, поэтому так важно об этом обязательно актеру напоминать. Посмотрите начало сцены, где Венди, жена Марти, рассказывает про батут, который они купили с мужем. Своим рассказом персонаж пытается уговорить сына Джона уйти на школьные танцы. Обратите внимание, что в этот момент, когда Венди, Джон и Шарлот спорят и ругаются, Марти спокойно смотрит телевизор. Таким образом, Джейсон Бейтман, актер, играющий Марти, использует активный глагол «отстраниться». Его отстранение связано с фактом измены жены, а может и тем, что их брак вообще трещит по швам. Он совсем нехотя пытается остановить детей в их споре, но не очень-то старается. Персонаж поглощен своими мыслями. Может, он думает, что его жена, этакая сука, ему изменила, в то время как он ни разу не делал этого. Может, дело в том, что Марти работает, в то время как Венди сидит дома. То есть он отец, кормит свою семью, а его жена тупо ходит налево. Какому мужику это может понравиться? А теперь обратите внимание, что далее Шарлот берет пульт у Марти и переключает программу. И это реально то, что включает героя Бэтмена в сцену. Он настойчиво требует вернуть пульт, так как дочь вмешалась в его личное пространство, а он сейчас явно не хочет идти на контакт, а хочет быть в своих мыслях, прячась за просмотром телека. И это как раз образец хорошо выставленной драматургии. Когда страсти чуть стихают, Венди говорит: «Давайте начнем разговор заново», и Марти отвечает. И посмотрите на интонацию слов главного героя. Can we reset this conversation? Yeah, let's do it. Здесь, как мне кажется, работает подтекст в словах Марти, который переносит свой ответ в сторону брака. Подтекст этой реплики звучит как-то так. «Да, давай поговорим заново, ага, особенно расскажи мне, как ты мне изменила». Причем после реплики Марти убирает глаза от Венди. И вообще актер принимает решение во всей сцене стараться не смотреть на свою жену, что продиктовано этим фактом измены. Это, пожалуй, ключевое действие актера, помимо просмотра телека, который отлично работает на сцену и показывает отношение героя к жене. Таким образом, Бейтман с помощью физического аспекта выражает своего персонажа. How was your day? How was yours? И это просто настоящая сценарная бомба. Героиня Лора Линни бьет Марти прямо по самому больному. И, разумеется, персонаж вспоминает хоум-порно со своей женой и другим мужиком. В этот момент он убирает глаза, что выдает в нем воспоминания на этот самый неприятный факт дня. Интересно, как тут поступил актер? Может быть, он использовал актерскую технику замещения и представил, что вдруг получил в мессенджер видео, где его жену трахает какой-то мужик. Может, он использовал личный опыт, когда близкий ему человек совершил какую-то гадость, и он это затем узнал. Тяжело сказать, что здесь использовал Бейтман, но я думаю, что он выбрал решение, которое твердо было связано с его личностью, ибо игра здесь максимально достоверна и натуральна. При этом обратите внимание, что Марти не отвечает, а задает вопрос в ответ на вопрос. Здесь налицо отсутствие связи между супругами. Мне очень нравится этот ответ и игра Лоры Линни в этом моменте. How was yours? My day was very exciting. I went to Costco, and then I went and got groceries, and then I dropped off the recyclables, and then I took Jonah to the dentist. And then do not throw that out, because your father might want it later. You want it? No, thank you. No. Okay. It's very exciting. Didn't you get groceries on Monday? Mm-hmm. I need $10. What for? There's a fundraiser for Hannah Lawson. Is she all right? She has psoriasis. Oh, Jesus Christ. Она говорит так, будто она заготовила ответ, либо для нее рассказ настолько рутинный, что она повторяла его 1000 раз. Здесь актриса использует образ, то есть установка могла бы звучать тут так. Представь, что ты говоришь о всяких глупых вещах, про которые ты регулярно рассказываешь. Но почему-то у меня есть какое-то интуитивное ощущение, что в этот день Венди изменяла Марти. И вполне даже может быть, то видео было записано несколько часов назад. То есть вполне вероятно, что весь рассказ Венди — это самая настоящая ложь, за которую она скрывает свою измену.
Стоит также заметить, что героиня в этот момент не смотрит на мужа и рассказывает про свой день дочери, несмотря на то, что вопрос задал именно Марти. Почему она так делает? Может, она стыдится мужа из-за измены? Или ей неудобно врать? Или она настолько терпеть его не может, что не хочет смотреть на него и мечтает вновь оказаться с любовником? Выбор может быть любым, и Лора Линни явно использует какую-то из этих или похожих на эти установки. Хочу сейчас сделать небольшую паузу и добавить важное замечание. Посмотрите, как я рассказываю об установках актеров. Я пытаюсь использовать какие-то идеи, которые должны запустить поведение, а не говорить о том, что вот герой играет презрение. Сыграть презрение невозможно, ибо это будет лишь попытка сыграть представление о презрении. Смысл актерской игры – стать своим героем и понять, о чем он думает, а не играть эмоцию. Это очень важный момент, и я уверен, что большинство актеров со мной здесь согласятся. Далее я хочу перескочить в конец сцены к фразе героя Джейсона Бейтмана. Thank you for dinner. I worked hard at it. Здесь можно было бы использовать подтекст. Спасибо, что изменила мне, грязная шлюха. Кстати, еще одно полезное замечание. Очень важно, чтобы актер был максимально раскрепощенным в своей игре. Пусть полет его фантазии будет безграничным, и пусть он залетает на темную сторону, то есть туда, что называют негативными ощущениями. Порой актеры хотят выглядеть слишком хорошими, и у них есть определенный блок на то, что можно назвать чем-то отрицательным. Поэтому иногда режиссеру нужно дать разрешение и сказать актеру: «Не бойся быть сукой, это увлекательно, и тем более за это тебя никто не наругает, это лишь игра». Это довольно важный момент, который стоит помнить и всегда поощрять актера за плохое поведение. Ну а теперь вернемся к сцене. Марти говорит реплику, при этом не то чтобы несмотря на жену, а даже опустив глаза. Ему неловко быть наедине с женой, и он старается скрыть свои эмоции, спрятать взгляд и говорит дежурную фразу. Венди же на обратном плане восьмерки весьма быстро отводит взгляд от мужа, а затем не знает, что ей делать. Тут мы скорее всего видим пример внутреннего монолога, который звучал бы как-то так. Надо бы еще ему что-то сказать из вежливости. Это абсолютно потрясающая сцена, в которой можно видеть образцовую актерскую игру, построенную по принципу «жить в сцене, а не отыгрывать эмоции». Обратите внимание, что в возможных установках для актеров я использовал факты, действия, вопросы и предположения, но не использовал какие-то описания эмоций. Именно эти установки, эти идеи способны запустить процесс поведения, а не наоборот. И это очень увлекательный процесс в режиссуре, который дает очень много свободы. И было бы слишком расточительно не использовать эту свободу выбора в идеях, в которых нет никаких технических ограничений, кроме истории. А в этом и состоит один из самых интересных компонентов режиссуры. Если вы хотите побольше узнать об актерской игре, то на канале есть целый плейлист по этой теме. Ссылка в описании и по подсказке. Если вам интересно еще больше узнать про взаимодействие режиссера и актеров, то ставьте этому видео лайк, пишите комментарий в поддержку и подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые ролики. Всем вам спасибо за внимание, и пусть актерская игра в ваших фильмах будет на уровне этой сцены из сериала «Озарк». Всем пока!